завидую я. Этого секрета не раскрывал? Я раньше никому. Я знаю, что живет мальчишка где-то. И очень я завидую ему. Завидую тому, как он дерется. Я не был так бесхитростен и смел. Завидую тому, как он смеется. Я так смеяться в детстве не умел. Он вечно ходит в ссадинах и шишках. Я был всегда причесан целей. Все те места, что пропускал я в книжках, он не пропустит. Он и тут сильней. Он будет честен жесткой прямотою, злу не прощая за его добро. И там, где я перо бросал, не стоит, он скажет, стоит, и возьмет перо. Он, если не развяжет, так разрубит, где я не разрежу, не разрублю. Он, если уж полюбит, не разлюбит. А я и полюблю, да, разлюблю. Я скрою зависть, буду улыбаться. Я притворюсь, как будто я простак. Кому ж ведь надо ошибаться? Кому ж ведь надо жить не так? Но сколько бы ни внушал себе я это, твердя, судьба у каждого своя. Мне не забыть, что есть мальчишка где-то, что он добьется большего, чем я.